Ну, та де ж тебе нечисто носить? Я зараз. Синочек, ти застанешся дома, хату поглядиш. Не дай Бог, що здариться, згалеєм з усім. Чого ти хотів? Синочек, я тебе кулешу чугунку у печі поставила. Смачний, з молоком. Уговарюючий, бо як писаро волосного. Я на болото хочу. Ну, мало чого ти хочеш. Поправилися уже? Я ж поправився. Тим часом як той дитя, що перший раз устала. Так пошли б лягли. О, гадкий-то день. Наелся, непогано. Непогано. Збирайся, чорнушки вже едуть. А, добре, син, добре. Да не за то и бьют, Володька, что чужая, а за то, что пустая. О. Чала Володька одна жить не может. Семью любить, работу. Сама загинет. Только по доме все добро было. А что чужая? Мед носить, живи и радуйся. А это, видать, пустая. Дядюшка, ходим до нас, а гинчик раскладем. Вечер добрый. Вечер добрый. Добрый.
Что скажешь, человече? Двухельчика позышьте. Свой иметь надо. Жалко. Жалко, не жалко, свой иметь надо. Теперь власть. Все для вас старается. Евхим. Чего? Бери-бери, смеется он. Не, я серьезно. Объед ему у него, в газете написано. Во, лимонка, бери. Ну, я пошел. Евхим, ты куда? Да, у доли солдатки. И як там? В красной армейке? Эх, як с батьком говорить. Ну, куда? Пойду пошукаю компанию повеселей. Пройдуся. Да гляди, как бы на бандитов не нарваться. Не нарвусь, не нарвусь. Вчера, кажется, у мокоти были. Так як? На конт вугольщика. Бери, бери. Бери, бери, бери. Здоров, сусед. Вечер добрый. Ну, я кино. Непогано дома? Ну, после армии? Непогано. Присаживайся к нашему костру. Да не, пойду. Меня чекают. Конорка, прошили землю перемерить. Давно пора. Чтобы все по-людски было, а не как зараз. Сход созываем. Я уже людям наказал. А подноровленный секрет. Коммуну организовали. Так-то я, но так. Да знов ж таки як. Казали, что под Минском на маневрах быть доводилось. Был. На окружных учениях. Як там земля-то под Минском? Во-во. И земля, як земля. Да не, болот поменее. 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 А так все больше. Поли, да лес. Поли. Ну и город много. Может, такие, як у Мозыри? Поменее. Таких, як у Мозыри, нема. Тримай огурочек. Ну, як это земля без болота? Як же это быть может, как земля? Один ученый. Мозырь с докладом приезжал. Говорить, на болоте земля и без навоза родить может. Генерал тут колисти был. Историк хват. Инфантерии генерал Жилинский. Личный друг цара. Уже. Не наш темный лапоть. Усе науки прошел. Науки ты его были. Не пролетарские. Ну, какие там не какие, а все ж таки науки. Так он небыто 20 год с болотом бился. Посевел, высох весь, як шепка. А чего добился? Копая, копая, ну не он, конечно. А болото, поколь он у одном месте, у другим уже раской затягнул. Но что Бог дал, то один Бог и переменить может. Этого напрасно, Хальмонна. Передовые ученые еще при царском режиме, так сказать, я не хожу про теперешних, про большевиков, писали. Человек, существо, так сказать, он и козявка, он и володар, царь природы. Я не знаю, чему там учат, а только кайон один, как той колосов, что забыли в поле, то он все одно козявка. А вот коли все разом дружненько, что хочешь далее? Божечки, да где же то видно было, как еще да дружненько что-нибудь робили? Ай, все говорит, одно, как не знаешь нас. Усюды чуть не быцем тихо стало, а у нас и снова бандюки объявились. Болото ведомо, а яно болото для любого гадарай. За границы перекидают, споришь. Но небыта балаховщики. Балаховщики, не балаховщики, а только люди маслака видели. И у нас некто с ним знается.
Погода повинна быть. Да ты ж не наелся. Не, дякую. Дякую за вечер. Несмачное, может. Картопля, картопля. Дядечка, а вы с нами застанетесь? Не, я гуза буду глядеть. Так его же унитюль видать. Отсюда не так. Не страшно. Чего вот? Бандиты вдруг объявятся. Я только за гузом погляджу. Угу. Ты, видать, сердишься, что я посмеялась про глаза, про волосы твои. А не сердись. Меня ровно кто за язык тягнет. Как тебе зачапить? Я-то не со зла на тебе. А глаза мне твои. Правду сказать по сердцу. Таких никого больше нема. И сам ты хороший. Только что вот молкливый и хмурый. Все одно, что гребешь девками, идти боишься. Есть чем гребать. Вот это так сдается. Хитро приладился, дятлик. Так выглядишь быццем ворона. А як до девки, то не промах. А чего неси, того в рот не неси. Такого цвету по всему свету. Ох, потребен ты мне, як собаку хата. Видать, не отказала бы. Не бойся. Не одобью. Малый жук, да великий звук. Ой, я чай моя, мамка.
То этого дядька будто и не робите. Самое пора робить, а вы не гуляете. Так и ты будто не робишь. Да я ж лет же давай. И что ты, Грация, знайшов во мне? Что все глядишь, да глядишь. Ты не приглянулся таки я тебе, а? А думаете, не? Поженил бы их, а? Мама, ну что у нас все, жените да жените. Жените. Поженить оно можно поженить. Только что они играть с его есть и будут. Перегоруем как-нибудь. Мы ж привычные. Это такая привычка, что и сдохнуть недолго. Да как землю поделили всем поровну, да хорошую, да может перебились б. А то тут масаки, то пиромер не той, то не тая комиссия. О, советская власть называется. Власть что? Власть дает закон. А закон той промирают люди. И коли люди как люди, и закон законом. А будешь молчать, ты сядеть, славши руки, ниякая власть не поможет. Ну да как ж, кричать без толку. Министр Греции. Теперь уся колочуся, як вспомню. Батька сам едет, ни живый, ни мертвый. Вось едет, хрестится, губы стиснул. Не шавелить губами, как той, не дай бог, не почул, что батька молитву читает. А лес то был тихий, то зробился страшный. Гудить, стогнет, як на похоронах. А сдается, быцем мертвяк косточками стукает. Иди за нами. Лизенька, рукой подать. И стукает. Стук-стук. Стук-стук. Страхом дыкая. Не спешишь же ты. Спешусь. Иное видать, петухи скоро запеют. Так я ж гуза не дал уходи. Вот другий раз. Нехай тебе прося горбатый дожидается. Алена, зайчик, вы должна. Должна, Алена. Вот любить визжать. Страх, як боится щекотки. А вы и рады. А я что? Нужна она мне, як леточный снег? Вот, видать, нужна. Да я с ее ни разу и побыш не сидел. А не брешешь? Вось я шипер хрестит, а те что? Руки у тебя какие? Какие? Малые, а сильные. Шершавые, как грабли. Не. И неделикатные. Так деликатные же у детей. У городских девок, знаешь, говорят, мягкие. Гладенькие, как подушечки. Ну, известно. Чистая работа, не с вилами. Не жми так больно. Я ж не сильно. Вот не сильно, терпеть не мое.
Ты, видать, бьешься больно. Боишься? А я злая, коли что не по мне. Федька, знаешь, як боится? А я... Я так не боюсь. Вот який ты смелый стал. Вот гляжу я на тебе и думаю. Что? Кавалер с тебе веселый. Все одно, что вода во рту. Вась, скажи что-нибудь. Говорить, землю на новую перемирать будут. Ага, я тоже слыхала, бабы говорили. Прошу. Должно правду говорить. Порядки теперь такие, что и по справедливости могут. Короче, все лепшее к рукам прибрали, у других да песок те болото. Ага. Земли мало, душатся люди. Исти надо. Разведнее уже. Еще трошки. Нет. Мачеха скоро проснется. Побудовали школу. А кто ж я будовать будет? Платить. А которые родители не выправят своих детей, нехай добра не ждут. И прошу за это поднять руки. Поднять руку можно, Грецей. Тише. А зараз прогать. Опейка приехал. От волости скажет, товарищ Опейка. Гать, гать, юхе. Ось нехай бы кто сказал, что с Маслаком. Вот-вот. Побили. Давно треба было. Добро побили. Я уже у всех. Трох положили, пятерых живыми взяли. Режьте уже. Я тому и спознился. Ну, а с Маслаком я. А как же Маслак? О, про Маслака скажите. Будет ему конец. Яких только земля носит. Ного же вы зими цацкали все грязь. А тех, что выкрутились за богато? Человек семь. Ого. Но их конец недалеко. Давно была пора.
Давно пора. Грация. Со всеми скоро скончим. Время думать, как жить далей. Истинная правда, так сказать. Здрасте. Вечер добрый. Здрасте. Вечер добрый. Пусть тут про школу говорили. Да кто ж жалеючи пустить свое дитя, можно сказать, на погибель, коли тут целыми месяцами не проехать, не прости. Правильно говорите. Истинная правда, так сказать. Да я и сам с того болота. Значит, знать повинны. Это не наша вина, наша беда, что оторвала нас дрыгва от других. От других городов, от мира. Живем, як звери. Истинная правда. А лишь и звери ходят из лесу в лес. А человеку потребен весь мир. В общество треба, во. Тому мы объявляем войну болоту. Я предлагаю. Между куранями и олешниками построить гать. А мы строить будем? Сами. Да это ж надорваться и коней замучить. Тут и без того, куда не кинешь, сюда клиент. Легко сказать, недалеко дыба. И только кьют, крутища. Батя-Львович, кому треба? А у нас не надо, у нас нехай строили. Баба Греция. Отцы и деды шликовали, и мы служили. Не базар, не базар. Тетки, тетки. Стыдно же ему перед чужим человеком. А что вы хоронить, почему молчать? Конечно, конечно, можно и так оставить, можно. Ну и нехай. Батьки и дяды сидели в болоте, и мы посидим. Задыхались, пухли от голоду. Погибали без помощи. А коли вось пропекало, вось тогда и пробивались проз гэтую душегубку. Правда, сыночек. Детки мои мёрли, никто не мог помогчи. Правду кажешь. Мёрли. Кони остопили, сами тонули. Дожили? Что было, то и было. Вот тут вам не давала життя бандитская шайка. Ага, и это так. Видать, не один крыл советы опошними словами. И это бывало. Ну вот як вам помогать? Як проехать милиция альбо красноармейцам? Так разве ж мы против? Правильно, понять надо. Да не под силу нам это. Вот не люблю я это ваше плаканье. Еще за секеру не взялись, а уже плачем, спина болит. А не болит? И кто его знает, кольки, да коль же мы сами от добра своего отворочиваться будем. Нас не потелят дурных, да коровы, а мы где бы нас зарезать сбираются. И против нема. О, а робить никто не хочет. Так, только глядят и чекают. Гребля я так думаю. Не мужить, как ты не разберешь, за что вы. Гать мы строить будем. Остается выбрать старшего. Тато! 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 Да чего ж тебе? Посла, бандиты. Василя на пригумене повели. Ай-яй. Их там мало, человек пять. Ай-яй. Божечка ж. С винтовками? С обрезами. Надо людей оповестить. Ага, а як? Я этим окном. На город. Сурела! Я ж тебе винтовками вент. Ай, не заметит ён. Не заметить? Погубить все хочешь. Коли про себя не думаешь, то про батьку подумай, про Хведьку подумай. И про Василя подумали б. Ничего с твоим Василем не будет, я не пущу. Стой, Донечка, стой. Не ходи. Куда же ты мог, глядишь? Тихо ты. Ой. Тихо. Не надо. Не зробит ему ничего. Только не вздумай бегше. Иди, иди. Постукай. И скажи ты, Грецио, спять, будто пшеницу продавши. Кто спит, а кто сидит, не дыша. А. У меня стоишь, что твое пугало. Господи. Ахрем, уставай. Лесу я эту комиссию спокою нема.
Кто там? Свой, сволочь. Кто такие? По земельному делу я. По земельному делу? Мало вам дня. Конь ногу сломал, а доктора не было. Ахрем, что там? Конь, говорит, ногу сломал. А, вечно. Неспокойно у нас. Уполномоченный. Уполномоченный, уполномоченный. К сараю. Да поможи. Братка. Ворону его. Пикни только, сволочь. Что ты, братка, что ты? Мы тебе не братки, Юда. Кайся. Что за имваждаться? Разве я худка? Я не виноват. Я же не сам комиссии. Пошкодуйте. Как на ты еще? Не меня так, где так пожалеть? Самому треба было жалеть. Невинный, говоришь? А кто на сходе председательствовал? Так ведь в общество решило. В общество. Зараз я красну по голове, будет тебе в общество. Ну ты, слушай, передел атаман Маслак запретил. Если хочешь видеть детей живыми, запомни, ясно? Ясно. Ты же смотришь. Если будет передел, заказывай себе гроб и ложись загодя живым. Да не я ж один. Ну и другим передай. Нехай так само заказывают себе гроб. Ну все, пошли. Пойдем. Куды? Пойду погляжу. Ну, ну сама ж на рожон лезе. Покинь ты ее. Выправил их до кого? Выправил. Тут само говорить не выправили, на той свет. Что ты плетешь? Что чуешь? Что ж он, уполномоченный еты? Уполномоченный. Земля б их не носила. А кто ж еду? Кто? Маслаки. Не ведаю. Живы, мабуть. Ахрем, куда это вы? Не твое дело. Як это не мое? Ахрем! Господи, куда ж это? Иди до дома! Иди, иди. Да никуда я не пойду! Ой, и днем, и ночью спокойнее, а что же это робится? Вот привязал. Господи, сором, стыд, глядять все. Ага, иди сюда, не полагается! Ага, у тебя не спытала! Андрей! Як приедешь обета? Так я зараз. Ты зови его сюда. Ага. Тетка, Адарья. Что? Прошу выйти. О! Да-да-да, иди, у тебя раби тут нема чего. И ты давай. Послушай. Давай. Так иди, если говоришь, то есть с людьми не так. Еще чужая. Да не положено. Тут зараз
следствие будет не закрыто. Ну и нехай, че ты не знаешь меня? Ну знаешь же, мне конорка, а говоришь ж такое. Ну не положено, ясно. Да я ж помогши тебе хочу с лесвие еду. Не надо нам помогать. Мы сами разберемся в этом. Не разберетесь. Он без меня ничего не скажет. Ну что ты молчишь, как язык прокусивши? Она правду говорит. Пусти меня, Миконорка, я ничего не знаю. Як же это ты не знаешь? Ну. Так они приходили или не приходили они? Приходили. А сколько их было? Трое у дворы было. А знакомые были? Не. А без своих тут не обошлось. Нет. Я так думаю. Сколько бы они уведали, что у нас делить землю хочут? А кого? На кого вы думаете? Не буду Бога гнявить, Миконорка, не знаю. А чего не бачила, и казать нема чего. А... Кто с этим связан, этот факт? Не бачила, не зловила никого. Дядька, кого он под семьон повел? Василь? Не бачила, ничего не знаю. Андрей. Туда? Чернушку давай. Ганну Чернушку давай. Я зараз. И ты про то, что я сказала никому. Иди, иди. Шабета разберется. Угу. Шабета разберется. Грибки уже были. Василь, Ятлик, заходь. Давай, Василь. Ну что ж, обета? Да вот, допыт веди. Копая не секрет. А за что ж я на тебя? Голосочек ты мой, Василечек. Принесла хоть все? Все, дитятка. Все принесла. Світу, можна було би тую, якою робив? Ну як же тую? Дранаєш з усім у дірках, як сіта. От румі і та й згодилася б. Ой, божечко, божечко. За що ж я на тебя? За що беру, Мальона? Тобі лепі знати. Раней плакать треба. Синочек мой, голубочек. Давай, иди. Голосочек ты мой. Коли растила, треба было плакать. Там честно жил. Ну за что ж я на тебя, за что, дитя горькое? Синочек, не пущу. Хопить, Олега. Не пущу. Мам. Мама. Василько. Василько не отдам. Ганнуля, добрый вечер. Дядя, добро, заченьки, что я буду. Будь здорова. Буду.
Нямата. Как ты оно узнала? Я завтра приеду мотить. Я так сама. Долг отробить надо? Так нам долг. Ну, только он сказал, как бы я прошла. Так сказал. Вот и добро. Будем рады. Тут кого полюбил? Вечер добрый. Вот. Чёрт! Да ладно. Досечка. О, и Чернушка тут. А что, может, спросить надо было? Ты сиди, сиди, место усим хопить. А чего тебе давно видно не было? А тебе что, не имеется? Да не, як не дужа. Я так тебе от утра до вечера выглядаю. Да. Вот не знал. Что так? От шкода, вельми потребно. Воробьи на жито навалились, чтоб им немоч. Так вот отпугивать некому было. Вот черт, а. А шо ж дятлик не мог? Не, ины дятлика не боятся. У его чуб, не той. Да не, у его часу нема. И он по ночах то с дегами ходит, а то бог ведает с кем. Это еще неведомо, с кем ты. Ладно, завтра, видать, поговорим. Ага, Ганюля. Балабон. Вот, Рута. Что, дядник, что? Мне б на работу. Ну, не положено. Хлеба учора спекла. Дед мятку расстарался. У юнков насолилось десяток. Мед бы треба было продать. А я яечек продам трохи. Соли там, спичек треба. От. Як гус? Не хромає? Ничего. Поправляется. Жито не молочное? Нет, домолачиваем. Дед, я. Старый, значит, тягни.
Нічого. Тягнь. А Володька як? Не дурає? Ні, от надись на болото ходив. У Інков принес. Василю каже. Братику. Ти гляди. Ти не бала уехав. А гузу за парку. Зима є день. У лес треба буде. Не вже ж. Буду робити. Знаєш, я надуючи Ганну Чорнушкову бачила. Тут? Ні, для колодежа дома. Кланяться тобі просила. А. І ти їй передай, що кланяюся. Передам. Як яна? Весела? Ні, маркотна, як би винуватая. Євхім Карчов, кажуть, нешта став, коли є крутиться. Євхім? Поворка така була. Тільки Ганна, кажуть, не вельми до його приветная. Василёчок, ти скоро тебе до дому отпустять. От же. Да хіба ж я не скажуть. Тобі. Іван, стой! Ти що, не чуєш? Помогчи. Обойдуся. Іван, покорми коней. Може, молодіше хто. Упарилися за тими коней. Молотілки молодіші потрібні. Стомилася? Може бути. Да я сам запарився. Батька, кого хочеш запарити? Євхім! Ну что? За что? Каб не робил, чего не надо. За ребец дурный. А что, нельга трохи с девками посмеяться? Не для того званы. Нашел с кем. Обеда так само. Прилив, что смола. Кабрось, подпиши, да подпиши. Да у нее дрянт нету. У него знаешь чего? Вот как... Молчи. Чего? Вот как упекут. Добрый день. А я гляжу, йон тебе йон. Добрый. Добрый день. Я. Здорово. Ты что, Йонко? Я ее шукаю. Матка плачет. Помажи, каже, Миконорко. Ты же у нас активист, не секрет теперь. А он его на заработки устроил. А ну-ка, дай закурить-то. Хорошие заработки. О, арештантов зарабили. У бандюги записали. Да какие же он бандит? Пускай за что виноваты, нагреют. А за что не виноваты, отпустят. Пошла, ядреть. Так начальник же не верть. Пособник, говорите, всего. Я поговорю. Я до опеки дойду. Ха, только что опека. А, ну и злаешь ты. А тебе не все одно. А может, ты горячая? Может быть. Только для кого як? А для меня як? Ты для меня шукуколь в бразне. Что ты есть, кто няма, все одно. Угу. Усе про дятлика своего думаешь? Знаешь, ла, кавалера. Як и не есть, был бы по души. Дарма сохнешь. И он скоро не вернется. За такие справы мало не дают. А ты не радуйся чужой беде. А я и не радуюсь. Только ж когда мне тебе? Угу.
Вот матка все пристает. Женись, говорит, да женись. Я и приглядаюсь. Не туды глядишь. Унь, ходочка, а че не спить? Любить дурница. За что только, не пойму. А ходочка что? Вода, смаку ниякого. А вот ты с агенчиком. Ну, пусти. Пусти, кажу. Ты як горелка, первач. Ну, пусти. Чуешь? Больно же. Ну, не тисни. Чакай. Ой, какая нетерпливая. Ну, пусти, слышь. Отпусти, ну. Ну, потерпи трошки. Ну, отпусти. Зару уже, точно зару. Батька, иди. Батька. Не шукай, нема его. А ты черт. Спритная ты. А зато и ты, сдается, пужливый. Только подойди. Земля в наделе хорошая? Земля? Да какая там земля? У куренях земля. Ну, есть и хорошая. Есть. Да не для нас. Так почему ж ты против землеустройства? Я против? Все ясно, ты не бандит. Ты просто... Боязливый трус, черт побери. Для вашего счастья люди стараются, погибают. А вы за себя постоять не умеете, как кру. Копаешься в своей норе. Я знаю, от земли хорошей не откажешься. А вот передел сорвать помог. Болото. Я поговорил. Ты свободен. Иди, Дятлик, и помни, что тебе сказали. Конопляночка. Утомился я. Бедненький ты, Евхим. Не надо, я не хочу. Ноги болять. Посидим? Я боюсь. А лишь не женившись, грех? Нема греху. Грех выдумали. Ой, побойся Бога, я Евхимка. А як люди дознаются? Не, не дознается никто. Я ж женюсь с тобою. Женись. Так. Женись. Женюсь. Не надо. Нет.
Значит, домой. Вроде домой. Отпускаем. Только смотри, в другой раз будь умнее. В другой раз на доброту не надейся, так и знай. Знаю. Там у вас кто-то дружбу шахер-махер с Маслаком имеет, пособляет. Может, и пособляет. Не может, точно. Ты скажи там на селе, Маслаку и все его брашки труба будет. Скажи, что я Харчев пообещал. Так и передай. Передам. З'явився? Спасибо, з'явився. А чого это ты, вовковатый таки? А лучше быть вовковатым, чем овечкой. От дикость. Вот что это за заведенка такая? Коляда есть коляда. Коляды. Завтра не один зубы на полку положит. А вот не думают. Ты как хочешь думай, а коляды это коляды. Так что, треба свиней резать? Никанор, треба. Послухай, добрые будут коляды, ведь урожай будет добрый. И скотине приплод. Усё? И само расти усё будет. Не трожь мать. Дай сюда. Но не нравится, неверно, не трожь. Оно может, как говорится, и правда. Никто не видел, никто не доказал. По-разному расписываю святых и Бога. Вот когда был манжоры, так там совсем другие был. Желтый. Глазища такие хитрущие. Господи, совсем здорово на старости. Этот вот, на иконе нижней, так вылитый халимон глушак. Господи. Мама, да нема его не сокрыл. Ой, божечки. Не. Не. Наговорывай тебе нехто на Бога. Наговаривай, детка, голос некий. Ой, ой, через край куття вытерла. Ой-ой-ой. Ой, Лошечка, добрый урожай. Хлеба будет. Дай-то Бог. Угу, угу. И тесто добро подошло. Зелененький, драма вдоволен, дробненький,
напивши, ой, не лягу спать, я мужа не набивши, беложонка мужика руки закасавши, от пива валит спина, от меда голова. Хозяюшка, каб нас частовать. А кто ж вы такие? А мы люди непростые, с далекого краю. Хлопцы все сталые, с-под самого раю. Откуль же вы идете? А, идем кругом свету. Аж от пана лето, к лету идем. Козу везем, радость несем. Ну, так прошел хату. Проходь, хлопцы! Василько, дай я поколядую, дай. Как подыдечка, как малиночка, мама, давай, поцелуй батьку, мама! Зайчиковы, детки мои, вы разумненькие. Ты подумай, как взрослые. Так, не сокрывай. Сам зайчик научил ему разуму посылать. Ну что ж, что зайчик, еще одно молодцы. Божечка. И он такой хороший. Я его вельми люблю. И он сказал, меня так само любит. Божечка, сделай так. А? Как мы поженились? Я молиться буду. Я ж его люблю. Замерз. Не вредно бы и погреть. О, так лежанка, видать, есть. И батька занял. А мне больше по душе жил. Так поискал бы. Может, и нашел бы, коли не дуже требовали. Так переборчивый я. А ты мне не нравится, другим я не нравлюсь. А третий так заняты. Вы и знаешь, что говорить. Я бы сказал, что нагадал. И так знаю. Ну что? По холостяках ходить. И мне ничего хорошего не выпало. А что? Ну ничего. Вот у ходоськи. А соломенно, длинная, сколота. Не кажи ты. За богатых. А мяем. И возьмут не скоро. И будь удавец старый. Удавец! Ханна! Должно это ты меня вытянуть. Я ж можно... Ти нічого не чула? Ні, Ганна, нічого. Бицем, голос нікий. Бицем, звал.